Ребята, сегодня 18 ноября, а это значит, что моему щенку Еше исполняется 3 месяца. И мы сделали ему уже все две прививки. И получается, что у него уже проходит последняя неделя карантина, и возможно, что в выходные мы уже пойдем с ним первый раз гулять. У нас уже есть вещи для него. Вещей еще мало, там поводок, ошейник и комбинезон с ботиночком. Кстати, если вы хотите, чтобы я их показала, то пишите в комментариях об этом или ставьте лайки. Я буду знать, что вам это интересно, и засниму об этом видео. В общем, сегодня видео, так как у него сегодня 3 месяца, я решила заснять видео о том, что 15 фактов о собаке. Я очень много запинаюсь. Я знаю, не судите строго. Первый раз снимаю 15 фактов. Или вообще факты о чем-либо. В общем, вот она моя собака. Собака, кстати, он еще не поменял цвет, он будет серый. Он будет серый, светлый. Я моя. Первое, что я хочу вам рассказать, это немного об этой породе. Вообще, йорки – это йоркширские терьеры, они относятся к терьерам. То есть есть разные виды терьера, и это йоркширский терьер или йоркширский, каждому свое. В общем, каждый называет по-своему. То есть одни называют йоркширский, другие йоркширский терьер, и много еще разных вариантов. Еще эти собаки в средние века охотились на грызунов. И этот инстинкт у них, хочу вам сказать, не пропал. Эта собака до сих пор может ловить грызунов, но я думаю, что это уже не у всех собак передалось по наследству, но все же. Йоркширский терьер – это собака, она бывает разных красок, бывает темная, бывает светлая. То есть у нас светленький будет, он еще не успел просто поменять окрас. Эта собака, как это сейчас я вспомню и скажу вам сейчас. Ладно, пока что вернемся к следующему факту. Так как Еше исполняется 3 месяца, сейчас у него начнут меняться его клыки. И мы перешли на более мягкие игрушки. То есть мы сейчас будем убирать из его игрушек все жесткое, будем оставлять только мягкое. Мы даже поменяли его любимую мягенькую игрушку на лунтика. Еще собаки йоркширский терьер, хоть это и очень маленькая собака, хотя у нас великан, нам сказали, он на свои 3 месяца сейчас весит уже много. Я не помню, сколько именно, но довольно-таки много для своего возраста. В общем, йоркширский терьер, несмотря на то, что это очень маленькая собака, это мини-собака, у нас, кстати, средний размер будет, и хватит меня кусать. Вот, сейчас я возьму игрушку. Если понадобится, то они могут реально в себе разбудить зверя, даже злее самой злой собаки, например, овчарки, питбуля. Он может быть 1000 раз злее, сильнее этой собаки. То есть это очень хорошая собака, особенно для квартиры. Вот. Еще у нас еще эти собаки, они хоть они и маленькие, они довольно-таки сильные, как я уже сказала, и они очень любят маленьких детей. Они не выбирают какого-то одного, он пошел играть, они не выбирают какого-то одного хозяина, как это делают многие собаки, а они любят всех членов семьи. Вот, так же произошло и у нас. Ведь купили мы его, вообще маме подарили на день рождения. Вот. Но он любит нас всех одинаково. Да, заяц. Кстати, то, что мы его назвали... Начнем теперь по фактам именно о Ешке. Вообще, первый факт об его имени. Извините, это его палка-пищалка. Ран. Нет, он видит, что камера, что надо сниматься. Первый факт будет об его имени. Вообще, мы долго думали, как назвать
его, мы даже думали называть его Арчи и всякими такими именами, да. Но мы все-таки в самом конце решили, что назовем его каким-нибудь добрым именем, чтобы оно было какое-нибудь редкое. То есть мы искали, мы очень долго, у нас самое тяжелое, наверное, было это придумать ему имя. То есть все остальное было идеально, но самое тяжелое это подобрать ему имя. И в самом конце мой папа придумал назвать его Ешка. И мы с мамой об этом согласились. И да, он очень-очень много ест. Но он любит кушать, Ну, в общем, его имя, как нам говорил ветеринар, такого имени нет ни у одной собаки. То есть это первое имя в истории. Возможно, после этого имени будут называть так многих собак. Ну и в общем, второй факт в том, что Еша, как я уже говорила, он очень крупный пес. Он пошел, скорее всего, в маму, так как вы знаете, до 6 месяцев у них должны стать ушки. А у нашего Ешки они очень длинные. Но пес у нас хороший, он крупный, он, как нам доктор сказал, что он нормальный. Единственное, он пошел в маму тем, что он крупненький, да, то есть он большой, и тем, что у него длинные уши, и, возможно, они не встанут. Но мы его покупали для того, чтобы ездить с ним на выставки, а для друга, для моя зяя. Еще один, третий факт о том, что Ешин, кусает, он очень больно кусает, у него очень пушистые лапки, хотя если их вот так вот, допустим, вот берешь лапу, покажи лапу, вот берешь лапу, она прям вообще тонюсенькая, да, то есть она вот как мой вот этот вот пальчик, да, вот этот пальчик, да, это не факт, это после него, как мой вот этот вот палец, вот серьезно, она очень-очень тоненькая, но шерсть, у него очень густая шерсть довольно-таки, что кажется, что прям огромная нога, да. Еще у него еще есть? Он мальчик, самое главное. У него будет светлая шерсть, так как у него светлые и мама, и папа. Дальше следующий факт. Но я думаю, я добавлю факт немного о его происхождении. У него черные подушечки лапок, так как это очень редко для многих собак, так как вообще у собак они либо бежевые, либо розовенькие, либо уйди от камеры, либо какие-нибудь коричневатенькие, только светлые. А у нашего они прям черные. Да. Еще один факт о том, что Еша очень-очень-очень любит пищалки. Верните попу. Не попы к зрителям, а вот так. Он любит вот такие вот игрушки, допустим. Вот видите, которые вот так вот. Опа. Вот, все. Он любит канаты, все то, что жесткое. Да, еще самый главный факт о Еше. Он любит ходить на 2 лапах. Да, мы его не приучали к этому. То есть я об этом узнала, о том, тогда, когда я была на кухне, то есть после школы я ужинала. И получается, Еша, вот этот вот пес, который сейчас играет с канатом, короче, Еша, у тебя мокрые лапы. Не знаю, от чего, но у него мокрые лапы. Ну ладно. Получается, я сижу, кушаю, да, и смотрю телевизор. И вдруг смотрю, ко мне на стул, мне что-то ногу дерет. Смотрю, это Еша. И он, получается, ходит вот так вот. То есть, смотрите, он как-то вот так садился и ходил на 2 лапах по кухне. То есть он чуть-чуть понимает, что его заносит, он, получается, хватался за стол. То есть облокачивался на стол кухонный.
точнее, на ящики кухонные. Уйди пока что. Ты не нужен в кадре пока, Еша. Вот. Так, ну, получается, вот она облокачивается на стол, потом опять отталкивает, начинает ходить. То есть, и я подумала, а что если это у него талант? Отдай канат, отдай канат. Ну вот. И после этой ситуации я начала с ним заниматься. То есть он у меня часто ходит на ногах. Он один раз даже при моей маме, когда мы с ней искали по дому какую-то его игрушку. Вот. И он, получается, встает на лапы и ходит за нами. Я тогда немного даже приобалдела об этом случае. Ну, ребят, видео уже получается долго, и я думаю, 5 фактов на первый раз достаточно. С вами была я, Ангелина. Вы были на канале Ангелина Пэтс. Ой, жопу бери. И всем пока!